Верхнеподвесная, полностью беспороговая система безрамного остекления Momentum работает по принципу гармошки. Главными ее достоинствами является отсутствие порога, легкость эксплуатации и тихая работа системы в моменты перемещения створок. Створки в системе Momentum перемещаются по мощной верхней направляющей и складываются у одной из сторон проема в аккуратную пачку. В системе Momentum специально продуманный механизм работы фиксатора позволяет открывать и закрывать его легким нажатием ноги. В системе Momentum проем моментально может быть закрыт или открыт меньше, чем за минуту. Для этого просто необходимо открыть замок, освободить створки от фиксации в пол и сдвинуть их в необходимую сторону. В базовой комплектации профили системы имеют цвет 7016, что изначально придает респектабельности остекляемому проему. По желанию профили системы могут быть окрашены порошковой покраской в любой цвет согласно каталога RAL. Защитой от снега, дождя, пыли, грязи и продувания ветром между створками служат силиконово-пластиковые прозрачные уплотнители, которые устанавливаются на торцы стекол. Максимальная высота остекляемого проема системы Momentum может достигать 3 метров. Ширина створки может быть до 1 метра. Максимальная ширина системы, открывающейся в одну сторону, составляет 5 метров. Таким образом, при использовании двух систем можно остеклять проемы шириной до 10 метров. В системе Momentum есть возможность эксплуатации проема без поворотной двери. В этом варианте первая створка-дверь сама является частью сдвижной гармошки и смещается вместе с общей пачкой стекол в необходимую сторону проема. При наличии в проеме поворотной створки двери на нее может быть установлен напольный, встраиваемый или верхний накладной доводчик. Для фиксации стекол в створочных профилях, кроме полимера, в данной системе применяются прочные штифты. Они позволяют стеклам не выходить из крепежной камеры профиля при сильном солнечном нагреве полимера и надежно фиксируют стекло в профиле при очень сильных ветровых нагрузках и порывах ветра. Таким образом, размеры створок могут быть увеличены по сравнению с аналогичными системами других производителей. Соединяются между собой створки при помощи мощных и в то же время аккуратных петель, которые устанавливаются на торцы верхних и нижних створочных профилей. Все элементы системы выполнены из нержавеющих материалов и ударопрочных пластиков. В верхней части проема между верхним несущим профилем и верхними профилями створок по умолчанию устанавливаются 2 ряда щеточных уплотнителей. Роликовые каретки системы выполнены из нержавеющих материалов, а сами ролики изготавливаются с эластичным покрытием для более тихой работы. Каждая роликовая каретка способна выдержать вес в 150 кг. Фиксация створок в закрытом положении происходит при помощи встроенных в нижний створочный профиль шпингалетов. Теперь, для того чтобы открыть проем, нет необходимости наклоняться перед каждой створкой, чтобы освободить фиксатор вручную. Уплотнитель между поверхностью пола и нижними створочными профилями устанавливается по желанию заказчика. В случае необходимости на нижний профиль устанавливается 2 ряда щеточных уплотнителей. Выбор зависит от того, в каких условиях и по какому назначению будет применяться перегородка – экстерьерный вариант или интерьерный. Уплотнителем между створкой-дверью, крайней створкой и боковыми поверхностями проема служат боковые рамные профили с плотно прилегающими к стеклу рядами резиновых уплотнителей. Такое уплотнение защищает проем по боковым вертикалям от попадания снега, дождя, пыли и грязи, а также продувания ветром. Данный вариант уплотнения делает систему Momentum уникальной по отношению к другим аналогичным системам, работающим по принципу гармошки. Заполнением в системе служит безопасное закаленное стекло толщиной 10 или 12 мм. Оно может быть прозрачным, матовым, тонированным в бронзу, графит или с нанесенным на поверхность рисунком или вашим логотипом. Также может применяться стекло триплекс при повышенных требованиях к безопасности остекляемых проемов в торговых центрах, детских игровых комнатах и других общественных заведениях. Верхнеподвесная беспороговая система безрамного остекления Momentum, обладая широким функционалом, а также возможностью применения створок увеличенных габаритов, имеет адекватное соотношение цена-качество среди аналогичных систем гармошечного типа, присутствующих на рынке.